Так, короче, зарядка на телефоне 6% осталось. Короче, наконец сейчас альфа все взял вот такого. Теннис вообще взял, отрезал. Вот он, короче, сливочный болт. Получается, взял ключ на 17, не подошел. Взял ключ на 19, тоже не подошел. Что получается на 18, а на 18 у меня нету. Вот, и что теперь делать? Ну, взял, короче, вот такой вот разводник. Думаю, сейчас... Тоже, кстати, СССР еще. О, смотри, вроде нормальная масса, да? Смотри. Видишь, потекло? Все потекло. Вот, потекло.